Ребят, еще немножко информации для тех, кто живет в городе Ахене, где собакам получать еду. Ну и сделаю еще классный магазин электровелосипедов. Хочется там походить нормально, но сейчас показываем, где корм собакам брать. Вот здесь всем дают, записывают и потом выдают раз в 2 недели. Если честно говоря, я 4 недели пропустил. Но сейчас камеру опущу, послушайте, как меня встретят. Я сам не знаю. Guten Tag. Und Alter. Ich bin давно не приезжал. Und wo ist mein Hund? Ваш хунд, все хорошо. А ничего, что Nee, mein Hund. это майн хунд, майн. Nein, mein Hund. А можно Mein видео Dog. Макин? Mein Dog. Можно видео Макин чуть-чуть? Вот, эта женщина кормит собаку в Ахене. Redest du jetzt Ich mit habe deinem das Hund? nicht so schnell verstanden. Wie ist der Name? Александр, Familienname? так скажите там, давайте я распишусь, да и все. Где? Я себя не вижу. Nein. Вот он. Я. Schaust du ihn, Alexander?